многие новенькие еще не очень представляют себе что такое общеуправленческая подготовка и зачем мы эти мероприятия проводим. Ну и стареньким, я думаю, тоже будет плохо -то вспомнить. Первый тезис. Что такое лицей бизнеса? Надо это очень точно понимать. Лицей – это было такое место недалеко от Афины, где трудились самые умные греки 2000 лет тому назад. И фактически то, что там придумали Сократ, Платон и Аристотель, дальше Европа использовала и продолжает использовать. Знаете вы это или нет, но вы мыслите так, как это было заложено тогда Сократом, Платоном и Аристотелем. Были три таких человека, они друг друга сменяли, и школа их существовала еще несколько сотен лет перипатетическая школа. У вот это было место такое под Афинами, где учили мыслить молодых афинян. Поэтому, если это место в Киеве называется лицей, то мы посчитаем и рассчитываем, что здесь вы тоже сможете научиться немножко мыслить, как это было в Афине. При этом вывела еще на слайд, то есть, пусть сюда не входит тот, кто не знает геометрии. Это написал Платон, поскольку в его времена, 2000, там, с чем-то, 2300 лет тому назад, геометрия была основным предметом, который ставил форму мысли. Ну, геометрия. Треугольники, прямоугольники и разные правила. Сегодня этим предметом вот является то, чем мы занимаемся. Схемотехника. За 2000 лет с лишним человечество продвинулось не чуть-чуть, немножко, но чуть-чуть продвинулась. И поэтому мы работаем в схемах, которые, по сути дела, выполняют ту же функцию, что и геометрия во времена Платона. Итак, наш девиз будет такой. Те, кто не рисует схем, здесь в лице, мыслить никогда не научатся. Если у кого-то по ходу возникнут ко мне вопросы, особенно у многих, я с удовольствием их выслушаю и на них отвечу. В любой момент можно поднять руку и задать мне любой вопрос. Это понятно? Поскольку то, что я сейчас рассказываю, этого ни в каком учебнике нет. Лицей, место, где учат мыслить. И основной инструмент для того, чтобы это освоить, это сегодня схематизация и знака техника. Пришло на смену геометрии. Хотя геометрия, естественно, лежит в основе всего этого, да, рисования схемы. Общая управленческая подготовка. Придумали эту дисциплину. 20 лет мы тут ее эксплуатируем. Как определенный суррогат, или замена того, что существовало в советской школе. Мы ее разрушили эту школу, ее больше нет. Я учился в советской школе, а там было октябрьская организация, пионерская, комсомольская, профсоюзная. И все ученики в советской школе, занимались организаторской работой. Они занимались уборкой в классе и в школе. Были мастерские, слесарные, столярные. Пионеры и комсомольцы организовывали Форма культуры, сбор все это они делали сами. Была сам там девочки в основном. Они осваивали, как оказать первую помощь, перевязку сделать. Что я хочу сказать? советское время Опыт организаторской работы был заложен в учебный план школы. И дети самоорганизовывались, и вот лидеры самоуправления, да, у них была реальная система, которой нужно было управлять. И очень много работ там проводилось. Все это исчезло. И вот в качестве суррогата мы ввели в лице управленческую подготовку, где даем возможность тем, кто хотел бы взять на себя эту функцию организаторского управленчества и немножко в этом потренироваться. При этом мы понимаем, что вы уже, вот есть такое понятие, поколение миллениум. Американцы мы увели. Поколение, которое вот в 21 веке приходит на смену предыдущего. Вы очень похожи на них, хотя, конечно, с американцами трудно вас сравнивать, но похожи. Кто это такие? Это те, кого облизывают родители, те, кого облизывают в школе, учителя, кураторы. Те, у кого есть прислуга, те, кому не нужно готовить еду, э, стирать одежду, следить за ней, следить и они, эти люди, становятся, по сути дела, дальше по жизни беспомощными. Я сейчас не лекцию читаю, а провожу то, что называется в цивилизованных странах «притингс» — это инструктаж или установка для того, чтобы коллектив мог дальше что-то сделать самостоятельно. Вопросы в этом месте есть про общую управленческую подготовку. Это суррогат тех форм самоорганизации, которые в свое время были в школе, потом они исчезли, и в силу этого новое поколение становится беспомощными во взрослой жизни. Они привыкли к обслуге, и без обслуги сами ничего сделать не могут. Следующий петель. Мы с вами находимся в школе, и у нас нет мастерской, специальной, столярной, ну нет, Поэтому мы вынуждены применять формы имитационные или такую форму, как игра. Игра ⁇ это есть определенная имитация того, что может происходить в большой жизни. И поэтому мы будем с вами в основном работать не в реальном бизнесе информационно-технологическом, а пытаясь восстановить этот бизнес в схемах понятий. Как и что, вот мы это и делаем. Я предупреждаю, что будет это все происходить в форме понятийной работы. И последнее на прошедших первых играх лицейских. Если кто-то еще помнит, я там рисовал на доске, мы обсуждали, что такое бизнес, рисовал схему понятия бизнеса. Скажите, а кто-нибудь из вас зафиксировал это для себя и помнит то, что тогда было нарисовано? Ну, поднимите руку. Зафиксировали, да? Понятие бизнеса. Было введено такое первое понятие. Почему? Ну, ведь это бизнеса, да? Это же лицей не балета, и не биология, и не математики, и не химия. Типа, лицей бизнеса, и не, не лицей агропрома. Да? Поэтому, если вы здесь не понимаете, что такое бизнес, и не стремитесь заняться этим видом деятельности, то вам здесь делать нечего. Не надо идти в другое место. Да? Там, где готовят шоумен. Шоум Почему вы говорите, что шоумен, если вот у вас выпустилась она светская львица, но она что получается с да? Она ну, почему вы говорите, что шоу А что вы знаете про Рошан Слушайте, она танцует. Не вот это вы знаете, вы видели ее на экране. Да, да. А вы спинуть, с ней тут работали 4 года. И она, между прочим, Алена, была одним из лидеров лицейского самоуправления. Всегда была тьютором, активно выступала в играх. И сейчас она, между прочим, бизнесмен. И у две компании. Но я теперь пользуюсь вашим вопросом в следующий слайд я не буду его рассказывать Здесь очень сложно но вот это развлечение поверхностное и деятельностное знание красиво ваш вопрос как бы инициировал есть поверхностное знание вы видели Шаптенко Алену на экране и знаете, что она светская лица видели? но кроме того, что это деятельностное знание это... когда мы можем ответить на вопрос что это такое а кто такая Алена Шаптенко как это устроено, как мы ее бизнес как он у нее работает два разных бизнеса на нее. И как это сделать? Да? Научиться быть такой, как она. А у вас пока такой практики нет, ноль. И боюсь, что вам стать такой крутой бизнесменшей, как Алена, не получится. Да? Это вот вообще. Я вам желаю, конечно, успеха. Не Дальше Я тебя пропускаю, но размещение дал. А да? что такое поверхностное внимание? Когда вы что-то увидели по телевизору, отложили, и и деятельность когда мы должны научиться это делать самостоятельно Вот очень важный слайд по поводу игры. Развлечение двух форм организации. А их всего две в мире, таких не существует. Все остальные формы организационные, это какие-то промежуточные между ними. Первая форма организации тотальная власть. И вторая форма – демократическая организация. Когда в обществе имеет место несколько групп разных, у каждой свои лидеры. Они могут быть представлены в партии политических, команд и так далее, и так далее. И у них есть некое место, пунктирование я его назвал, называется коммуникационная площадка. И они друг другу не приказывают, кому что делать, а выходят на эту площадку, и идут переговоры ведут диалог, дискуссию и принимают там, на этой площадке, какие-то правила, которые затем сами добровольно начинают исполнять. Эта форма складывалась в Европе вот в Афинах 2000 лет назад, а до демократии афинской была только такая, да, или не В Египте, в Месопотамии и так далее, и так далее. Вот эта форма гораздо более молодая, демократическая, но является, что она более эффективная более хитро. Вот их две. Она в Украине, поскольку мы все привыкли жить вот в этой плане. слушать начальника, выполнять его приказы В этом плане классно-урочной системе, когда приходит учитель на урок, начальник, если ты учителю скажешь, что он не прав. Вот тебе моментально закажет обратное, да? да. Ну, эта форма демократичная. В этом плане наши игры без пищи в, лице, в отличие от занятий учебном плане устроили вот этой игровой скорость демократической. Люди делятся на группы. У каждой группы есть должность лидерство, есть какая-то тема, которую они обсуждают, на этом площадке. И решают, как вы Дальше будете, как это будет. Игра. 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 Это есть попытка приобрести опыт в демократической организации. Сложно. Мне нужно взять на себя ответственность, собрать группу, подумать над темой, организовать людей. И дальше выйти на коммуникативную площадку и там все это обсудить. И при этом это дальше без ней игры. Началось это все в 1994 году. И 10 лет до 2004 года, я тут пишу, было 10 лет процветания игр. Это когда тут учили Слава Шевценко его сестра Алена и многие другие люди. Они стремились стать организаторами, и, кстати, сейчас у них у всех, некоторых иногда мы приглашаем сюда Они хозяева своих собственных бизнесов, предприятий. Никто из них не стал рабом чьим-то. Да? и не пашет на дядю, работают люди на себя. А вот начиная с 2005 года и по нынешнее время, да, примерно 8 лет, я пишу, стагнация игр. И сегодня, кстати, то, что мы с вами сейчас проводим, обозначено в учебном плане лицея как факультатив. Почему факультатив? Это не обязательно. Хотите, приходите, хотите, не приходите, оценок за это не ставят, в рамках ЗНО это не учитывается. Почему так произошло? с одной стороны, поколение миллениум, которое организаторами быть не собирается, никого не предполагает дальше организовать. Люди хотят быть в фильме подопечными, чтобы их облизывали, обслуживали, были горничные и прочая прислуга. Да? При этом в рамках игры, вот еще три важных слова, них, есть три формы, которые надо понимать. Game, play и приход. Что такое play? Посмотрите, даже в английском языке, наше место размещения, плей, это свободная игра, которая разрешается нарушать правила. Там, по сути, правил нет. Нету правил. Знаменитый пример, когда Марадона забил гол в ворота сборной рукой. В этом плане, когда вы видите игру, вы видите, есть те, кто стремится играть по правилам, но выигрывают, как правило, а те, кто делает подножки, хитрит, обманывает и разворачивает плей. А гейм, да, это точное исследование правил и, и наконец перформанс тоже игра. Перформанс это игра на стенической площадке. В театре, например, это перформанс. Поскольку роли репетируются, много-много репетиций с нами работают, да? И вы тоже играете. Но тут уже ни плей, никакого нет, ни гейма, а зачем костировать сценарием и режиссуем. Значит, сейчас мы делаем следующий организационный ход. Мы предлагаем всему коллективу проголосовать ногами Тех, кто хотел, принять участие. Соревнование, формирование конфликтов и в последующем разрешение этих конфликтов на да, коммуниционную площадку. По всю сторону. Те, кто заинтересован в этом, мы посмотрим. А те, кому это не интересует, и те, кто считает, что госстанткарь и учебные предметы, и точное следование указания учителя, и облизывание нас, учителя, не родителей, и есть норма в нашей жизни. Я в другую сторону. Я понятно развлечение Вопросы какие есть?